У штанах чи в спідниці? У хустці чи з непокритою головою? А стояти де? Ліворуч чи праворуч? Для того, щоб ходити у храм, потрібно дотримуватися певних правил. Якщо ви про них забули, то вам обов'язково нагадають. Але ж дійсно, із своїм уставом у чужий монастир не ходять. Каждый человек, переступивший порог храма, он как бы пришел не сам, его уже позвал Господь. Просто везде есть свои правила, да? В каждом учреждении, вот вы приходите, да, допустим, к врачу вы одеваете бахилы, потому что это нужно, там халат, когда идете проведать больного. Мы идем в Дом Божий, да, и просто это, как бы, всегда внешнее, это отражение нашего внутреннего состояния, да. Как бы для самой женщины в знак смирения она покрывает голову платком, как вот по словам апостола Павла, должна быть церковь с покрытой головой. Сказано в второзаконии, что женщина не должна носить мужскую одежду, мужчина должен носить женскую. И, как бы одеваться подобающе, это является, ну, правилом, это догмат, по то есть вероучительная истина. Это у нас вот специально для вот кто приходит, есть юбочки, которые могут люди одеть. Почему? Потому что они прикасаются к святыне. Митрополит Антоний Сурожский, это известный святитель, который в Англии, вы, наверное, слышали о нем, очень его проповеди такие. И вот он... Однажды его проповедь прозвучала так. Он сказал во имя Отца и Сына и Святого Духа, говорит, дарей братья и сестры. Я так много не буду сегодня говорить, но давайте все... Пусть тот, кто вчера, вот, женщина зашла в брюках, тот с ребенком, вот, хотела помолиться, пусть тот, кто ей сказал, что вот, там, как-то так грубо сказал, пусть он всю жизнь теперь о ней молится, чтобы она еще когда-нибудь зашла в храм. Понятно, я вот хотел донести, что если человек первый раз зашел, он, он может она, вот женщина нашла брюк, да, шла с работы, вот у нее душа позвала, но она зашла. Ну понятно, мы не будем гонять там кричать, просто ну подскажем. Вот у нас есть там женщина, свечи продают, они подскажут обязательно, как что. Ну со временем, как бы, если человек ходит, то ну уже он понимает, что это дом Божий, да, и вот его вид должен соответствовать ну нахождению там. Груби красять, прикасаються, приклоняються до ікони, цілують. Я йду після неї, витираю і слюні, і все, всю, що вона зібрала на помаду. Я теж такою була, поки мене вчили, я одівала штани, йшла йшла так, як модниця, а зверху так і стидно було, так юбку одівала на пуговицях і йду. А саме й соромно, йду, мені так ну, іду, ніби щось украла. Я тоді таке на щось так. Раз соромно, другий раз соромно. Тоді думаю, да що ж я такий, що ж це, чого ж я соромлюся, я жінка. Це ще із Біблії. И женщина должна ходить в одежде, то, что ей полагается, мужчина в мужском, женщина в женском, потому что, ну, по Божьим законам, как бы проклятие даже на женщину ложится, да, по Библии. Можете объяснить, почему? Я, я, я же не нападаю, я пытаюсь это выяснить. Это дано людям духовным, а ты, если не духовная, так тебе хоть лоб разбит. Я, я же пойду. же говорю, что нет, я пытаюсь выяснить, и объяснить. сказано, что Проклята всякая, кто одевает одежду мужскую. Все, с миром язык. Человеку нужно не мешать дойти до того, чтобы как-то подобным образом выглядеть. Или... Главное, вера в... если человек приходит уже в храм, это уже хорошо, значит его Бог привел. И считаю, что, наверное, ни в коем случае нельзя нам осуждать, делать замечания по внешнему виду. Мне кажется, церковь э, ну, должна, и она, собственно, идет навстречу к своим прихожанам. Теперь в церквях у нас есть, вот так можно подойти, взять какую-то накидку, как бы одеться и абсолютно спокойно пройти. В таком духе любви все должно быть, как, вот, как по священному писанию. Церковь — это люди. Это вот есть такое даже вот... Церковь — это мы. Вот мы церковь, поэтому... У православному храмі, як і в мусульманській мечеті чи в буддійській пагоді, є свої правила поведінки: хтось готовий ставитись до прихожан більш лояльно, інші ревносно бережуть традиції. Головне, коли йдете до церкви, пам'ятати про милосердя, смиренність та любов до ближнього.